Друзі, приходимо до знайомства з нашими наступними гостями. Завітали до нас організатори проєкту Евріка Фест. Це Ірина Швець та Микола Лукашов. Доброго вам ранку. Доброго, Доброго ранку. ранку. Як приходимо до Евріка Фест? Чому така назва загадкова? І взагалі розкажіть більше про проєкт. Название мы взяли не просто так, потому что когда человек находится в поиске или что-то, вот он, даже вот книгу берете, читаете. Вы ради чего ее читаете? Чтобы прочитать от начала до конца, чтобы все буквы там прочитать или все запомнить. Нет, как правило, мы читаем или что-то изучаем ради вот этого озарения. Эврика. Вот это эврика озарение. Вот это основная цель нашего фестиваля, чтобы каждый, кто попал на этот фестиваль, у него было вот это ощущение озарения. Озарение, Эврика. Чином, ви будете намагатися домогтися від ваших відвідувачів ось цього озарення. що буде відбуватися там? Um. объединили вокруг себя интересных тренеров мастеров мы уверены что э, те люди которые не на словах а на деле умеют вот да, они умеют делать то о чем будут говорить самое главное мы пригласили людей только тех которые не просто э, дуже там гарно дуже балакучи такие не mm -hmm. мы пригласили туда людей которые действительно своим умением вдохновляют людей делать что-то новое в своей жизни э, мы не приглашаем людей которые просто красиво говорят. Мы приглашаем мастеров, э, талантливых людей, которые э, зарабатывают не тем, что говорят, а тем, что делают. Вот mm -hmm. это самое, наверное. Это будет происходить тип... в формате творческих встреч, мастер-классов, или мастер э, что чем можно будет попробовать, например? Это будет необычный формат. Первый день у нас будет такой общий, где э, все смогут... Э, увидеть практически всех лучших тренеров. То есть не, пол, не будет выбор без выбора. Когда я не знаю, куда попасть, будут 30-минутные мастер-классы от каждого тренера. То есть и у меня, у каждого присутствующего будет выбор. На следующий день, кому же он пойдет? Вот это самое интересное, что у него будет такая возможность. А для тех, у кого есть семьи, дети, ну, скажем так, не отлучаясь от семьи от детей, они смогут детей отдать на второй этаж, где будут для детей интересные мастер-классы, о них я еще потом расскажу. Но самое главное, что в первый день будет возможность посмотреть всех мастеров, лучших мастеров, которые будут представлены на фестивале. В 30-минутном таком не лекционном варианте, а именно мастер-классе. То есть у нас задача стоит перед каждым мастером, перед каждым тренером. Чтобы он не лекцию читал, которую можно в Ютьюбе просмотреть, там, книжечку прочитать, не нужно нам это. Дайте нам сразу мастерство, дайте нам вот я хочу за 30 минут понять, я хочу завтра к этому мастеру пойти на обучение и вообще в дальнейшем свою там, год ближайший связать с этим новым направлением. Mm -hmm. Вот. И еще вот этот формат, он что дает? Может быть, я вообще зациклена на каком-то своем однообразии. Да? Допустим, думаю, что мне нужно изучать только психологию. Нет, конечно, психология там будет. Но идея в том, что бы мне помогли заглянуть вообще совершенно в другом направлении. Вот, может быть, я даже не думала, что мне надо это изучать или смотреть. А тут в этом 30-минутном марафоне я смогу для себя открыть что-то новое. Вот эту Эврику. Вау, я хочу это изучать, я хочу это интересно, я даже не думала. Микола, ваша роль в Еврика Фесті. Ви є майстром? Чи ви допомагаєте такі в організації? Е, в організації все таки цього Ну, питання. В мене цього разу буде такий цікавий симбіоз. Насправді, що мене радує в цьому Еврікафесті, окрім того, що я буду вести, і в мене буде певний такий майстер-клас. Це те, що Україна має народити новий спосіб життя. Зараз це стається, і як я житую 25 годин на добу, я приймаю людей, які приходять до мене і питають: ти знаєш, я вже так як раніше жив, я не можу. А як жити по-новому, я не знаю. От мені здається, що цей Еврокафест, ми не збираємося робити щось таке вже супер небанальне, що не роблять всі. Але в цьому плані буде нова родзинка в тому, що люди зможуть відчути, а як насправді що той за світ, який до нас наступає, що це за епоха, в яку ми переходимо. Які інформаційні технології будуть в ній виступати, і майстер клас який я буду читати, по суті ну про це ще не говорить ніхто в Україні, тобто це глобальний локальний майбутнє України в усіх її напрямках, які будуть зачіпати всі версти життєдіяльності людини в усіх напрямках. Mm -hmm. Ось, окрім того, оскільки є, скажімо так, інформаційна складова, є і прикладна складова. Тобто ті майстри а, одразу буде видно, хто вкладає в це свою душу, а хто ні. Якщо є люди, які вкладають свою душу, ви можете одразу відчути цю справжність, бо Україна стає справжньою, вона стає собою. Хіба ні? Зараз це просто ми навколо це спостерігаємо. Просто хтось розуміє цей процес більш глибинно, а хтось менше? Ось ми спробуємо цим Еврика Фестом показати людям на рівні відчуття і на рівні прикладного мистецтва, скажімо так, в тому числі, показати, як це буде відбуватися. Це зміни в Україні на краще. А ще на майстрів, які будуть представлені на цьому на цьому фестивалі, скільки їх та чому можна буде навчитися? Яка програма заходів? Їх не більш сорока. не больше, так типа так, трошки-трошки, но 40, ничего себе. Ага, так. Дело в том, что там будет детский, детский, детский простор, поэтому там очень много задействуем, задействуемых людей совершенно разных вариантов. Давайте про детский расскажу. Давай потом детячий, да, да, потом взрослые. взрослые. В принципе, 30% необходимо, чтобы 30% времени ребенок тратил на творчество. У меня самые дети, я очень люблю, когда они постоянно в творчестве. Но так как вот, Украина потребует измен, так мы понимаем, что мастер классы, и для детей нужны более уже современные. Дети настолько информационно накачаны, и в каком направлении они пойдут, это тоже наша работа, наша задача, их как бы сориентировать. И интересно то, что к нам присоединились и такие ребята, как там мини босс проект, который вообще ребята победили, получили первое место украинские ребята, получили первое место в Сеуле на соревнованиях по предпринимательству. И вот эта школа будет тоже там представлена также у нас есть невероятная личность, которая говорит о том, что я могу даже детям дать бухучет, и дети будут с детства понимать, что такое бухучет. И это тоже необходимо. Но поверьте, бухучет это больше для того, чтобы дети могли сразу понимать ценность вот этого, скажем, ценность того, что родители им дают, те же деньги и все остальное. Это детский простор, у нас будет очень много будет творчества, поэтому вот 40, там 20 где-то мастеров задействовано только в детской программе. Взрослая программа – это совершенно вот просто вот такой вот диапазон, где мы затронули и психологию, и эзотерику, бизнеса. Очень много бизнеса, но бизнес уже новой эпохи. Не бизнес, где правит бабло, скажем, извините за выражение такое в эфире, но где действительно бизнес, где правят немножечко другие вещи. Мы надеемся, что мы наладим этику и наших предпринимателей, и мы внесем новую такую вот эпоху и купеческого слова в том числе, да, когда уже люди понимают, что за слово надо отвечать. И суды тут ни при чем, в принципе, ни при чем. Если мы с вами наладим правильные взаимоотношения, то... Э -э у нас все будет хорошо, и бизнес будет складываться, и жизнь будет складываться, и, конечно же, направление семейных отношений, и, сам, и опять же, направление здоровья. То есть вы должны понимать, что человек придет, он там и художественные, и мастерские у нас там будут, и он придет и будет понимать, что где-то, вот, например, я когда начала писать картины маслом совершенно недавно, я поняла, что человек, даже находясь в этом моменте, это такая медитация чудесная медитация. Вы сможете вот просто нарисовав одну картину, вы завтра поменяете себе день. Бизнесмены это делают с удовольствием. Они поднимают себя по духу, по настрою такому. Просто побыть день в творчестве, это тоже полезно. Почему мы должны зацикливаться только на психологии или там только на эзотерике или еще там на бизнес, на продажах, на переговорах. Але, але, але головну атмосферу створять самі люди. Угу. В тому та є воля, і в тому вони будуть вільні, що вони створять атмосферу, яку захочуть самі. Це не означає, що вони будуть підлаштовуватись під майстрів. А скажімо так, все навпаки, це буде така обіпільна співпраця для того, щоб, наприклад, у нас є там майстер-класи, там, де а, дитина а, ну, вона приходить з батьком, наприклад, uh -huh. і допомагають батьку передати досвід дитини при певному такому коригуванні з точки зору ну, людини, яка проводить майстер-клас. Тобто батько і дитина а, це ну, це єдиний ціле передати досвід. Батько, uh -huh. можливо, колись там соромився. Він сам навіть не знав, що він може таке. Uh -huh. Ось, а дитина навіть не знала, що його батько. може таке зробити. І от йому показують, очень... і це, це дуже, за цим все спостерігати, ви знаєте, іноді до нас приходят люди, одні плачуть, одні смеются. Ми питаємо тих, а які плачуть, кажу, а чого ви плачете? Ну це дуже сильно через душу нам проходить. Кажу, а чого ви смієтеся? Ну теж нам сильно через душу це проходить. Я кажу, так, а давайте тоді, оце те, що вам пройшло через душу всередині, давайте це випромінювати навколо. Давайте будувати через те, що насередині середовище навколо. Тому, власне, ті люди, які об'єднаються і сподіваюся, у нашому майстер-класі, а буде продовження після цього, бо це тільки перша листівочка. У нас є бажання це продовжувати, але ми кожному разу будемо міняти формат, щоб не Зациклюватись на одному і тому ж ось давати, власне, творити нову ту Україну, Україну наступну, Україну духовно, інформаційну, технологічну, От таким чином, показуючи всім власний приклад, чи є подібні проекти, наприклад, в Дніпропетровську, в Україні, зокрема, так, як Евріка, що є, угу. але ми унікальні. Для учасників, тих хто хоче потрапити на цей фестиваль, чи потрібна попередня реєстрація? Як можна взагалі стати учасником? все очень просто каждый участник является спонсором мероприятия почему потому что мы исключили всевозможные спонсоры политических компаний все рекламные фирмы так полностью исключили для того чтобы как можно максимально чистый фестиваль получился у нас и поэтому сам человек, который будет вхож в это мероприятие, будет являться генеральным спонсором этого мероприятия. Оплатив просто вход. Вход будет стоить 150 он уже стоит 150 гривен, и э, люди с удовольствием это платят. Это совершенно благотворительное мероприятие. Я объясню почему. Потому что он два дня будет за эти 150 гривен посещать все мастер-классы. Все, мастер все. все полностью. Это простор, такой вот совершенно вот свободный. И дети, дети будут да. там, и родители за 150 50 гривен два дня, при этом у него будет там возможно, мы бесплатно его там кормим, то есть в этот счет входит mm -hmm. ланч. Приходите, мы безкоштовно кормим всех. Мы заплатим за то, что вы прошли. Нет, все очень просто, у нас там вызвались ребята с украинской, они будут, будет такое змагание Баршеварев. Так, и там есть грузины у нас, которые доказывают, что они могут больше по-грузински приготовить вкусно, но мы же, конечно, говорим, что ничего подобного. Больше, конечно, будет поэтому на фоне этого возмогания все с удовольствием там от, от кушают и грузинского борща и украинского, поэтому э, ну, я считаю, что это совершенно в чем перемены, в том, что э, не строится все на бизнесе, не строится mm -hmm. все на политике. Мы хотим очистить максимально это событие и сказать: давайте скинемся просто на аренду, на расходы, на тренеров и сделаем так, чтобы мы исключили всевозможные проникновения людей, которые мешают нам спокойно подумать о себе просто спокойно без лишних ну как бы навязываний своих идей вот это идеально когда человек сможет просто наедине побыться хотя будет очень много людей уже 300 билетов мы где-то реализовали и достаточно много будет людей но при этом представляете как будет уникально много людей а ты можешь побыть сам с собой наедине Почему? Потому что нет вот этого ⁇ Я сейчас тебе расскажу, как тебе надо жить mm ⁇ -hmm. Такого не будет. Будет как бы общая даваться тема, а уже то, что ты возьмешь, то, что ты захочешь взять самому себе. Ведь мы каждый день, вот мне понравилось недавно от Николая услышала, и я так взяла себе это, постоянно это цитирую, мне очень нравится, человек все время себя продлевает. И, и он продлевает себя физически, да, там, ну, чтобы ему там откопать, там, выкопать картошку, ему нужна лопата, да, то есть мы продлили там. Да, Вы потом себя Он себя увеличивает. Оказывается, он себя не только физически увеличивает, он еще себя увеличивает, он мозги себе увеличивает. Каким образом? Мы начинаем читать книги, с можно посещать всякие тренинги, семинары и так далее. То есть мы начинаем накачивать здесь, увеличивать себя. И оказывается, есть еще третий момент. Мы хотим очень увеличивать свою душу, свой дух. Как это сделать? Оказывается, для того, чтобы это все увеличить, нужно постоянно находиться в состоянии творчества. В в созідані любові. Любові. любові так да. любові. Так а та самоорганізація протаману насправді українцям. Тобто зробити все разом самим. Це зараз да. усюди, усіх на вустах. Питання, що далі. От зібрати людей, самоорганізувати людей, зробили це. Питання що, що далі? далі. От уявіть собі, ми знаємо, що зробити далі, але це буде хіба що на рівні пропозиції. Ми можемо це запропонувати, сказати це є. Ми пішли далі. Там хто хоче всі ж вільні люди, хто хоче, приєднується, хто хоче організовувати якісь свої, свої. проекти, бо ми не будемо. У нас немає такої конкуренції. Якщо людина хоче, скажімо так, свій проект саморозняти, ми все допоможемо їй зробити, щоб вона а, опанувала свої проекти. Будемо далі займатися своїм. Таким чином, ми діємо вдячні ну вам за цікаву та змістовну розмову. Будь ласка, ще раз наостанок нагадайте нашим глядачам, де, коли, що з собою брати і куди їхати. Нагадаєш, а це буде 21 листопада в музеї українського живопису. Це червона 5 А там дуже красиве місце угу. на трьох поверхах. По суті, будуть задіяні майже всі. А ми вас всіх запрошуємо. Називаємося ми Еврика Фест і бажаємо вам оновлюватися. Друзі, я нагадую, що до нас завітали організатори Еврика Фест. А, з Мико, Ірина Ірина Швець та Микола Лукашов. Завітайте туди, адже в нашій країні потрібно і в свій мозок та в свою ду.